Вітаю вас у госів студії каналу ТВА. Добігла кінця посівна кампанія, і чиновники артикулюють оптимістичні прогнози. Торік був зібраний рекордний за 23 роки незалежності врожай. Майже 64 мільйони тонн зернових і зернобобових культур. Цьогоріч очікуємо також на непогані результати. Проте за звитяжними реляціями можновладців не видно людей, в яких умовах живуть і діють, та чим переймаються селяни. Про це ми поговоримо з нашим гостем, політологом Олександром Медведєвим, головою експертної ради соціологічної компанії Соціострім. Добрий день, пане Олександре. Добре. Ви нещодавно провели дослідження. Добре. Наскільки коректні цифри, кого опитували про що можемо сказати? Ну, виборка це з половиною тисячі респондентів 22, 200. опрашивались как жители по некоторым вопросам, как жители сел и так и городов, так по некоторым вопросам были заданы вопросы только жителям сельской местности. Вопрос не попали регионы Крым и там, где проходят боевые действия. Это Луганская и Донецкая область. А так по всей Украине... То на вашу Крым. думку, вы отримали такие корректные цифры? Да, погрешность не больше 2-3%, я думаю. То есть, вполне можно эти цифры опираться и они говорят о многих таких есть такие тенденции традиционные, а есть неожиданные за ну, вашими результатами какие проблемы хваляют украинцы ну тут как раз проблемы тут традиционные это отсутствие рабочих мест безработица и плохое плохое состояние дорог которые это из года в год мы наблюдаем единственное что у нас соцопрос дал цифры э, несколько превышающие нежели постоянно были, это, допустим, безработица. Это, если вы говорите про, про село, проблемы села. А я имею в виду вот, загально. Вот, вы опитывали какие проблемы краины особо. А, да, ну, в первую очередь, это военный конфликт. И тут можно сказать, что большинство жителей, которые проживают в сельской местности, их война на востоке Украины волнует намного больше, чем городское население. Здесь можно сделать ссылку на то, что скорее всего цифра цифры связаны, связаны с тем, что большинство людей, которые принимают участие в военном конфликте, фактически воюют, это жители села, которые призываются. Призываются, которые там более такие патриотические настроения, более высокие, нежели у городских жителей. Поэтому и вот эта вот проблема, то, что их больше всего беспокоит, это конфликт. Тем более он постоянно на слуху, на слуху из дня в день. Нужно сделать акцент на этом. Это в отличие от других цифр, из других соцопросов, других, которые были в предыдущих годах. Ну и на втором месте это высокие тарифы, которые вынуждены платить, платить как жители города, которые проживают в городе, так и жители села. Это газ, коммунальные тарифы. И на фоне всеобщей... Спада экономики и спада доходов, доходов населения. В принципе, это логично. Но ну, это две такие, три проблемы. Это безработица, тарифы и военный конфликт. Это волнует население всей Украины. Это лидеры, так сказать, переживаний простого украинца. Я далее дивлюсь подвышение цен на основные товары, инфляция, хабарность и коррупцию в владе, это трошечки меньше да. дражливые. Да, то есть проблемы. на основном, это все-таки больше принимается в... а, в... а если говорить про проблемы украинского села, то мы можем сказать про першу трику каких проблем? Ну, я... то, что я уже сказал, это безработица, отсутствие рабочих мест, это традиционная проблема. Единственное, что у нас поразили цифры, это больше 65%. Если в предыдущие годы судопроса различных социологических служб давали 30 или чуть больше, то в этом, в нашем опросе, больше 65%. То есть можем констатировать то, что на фоне войны и на фоне спада экономики и повышения тарифов жители сельской местности все больше становятся беспокоить, где он будет зарабатывать, и что он будет зарабатывать, и каким способом он будет зарабатывать, как будет получать свой доход. Дивлюсь, маленька пенсія. Низькі закупівельні ціни на продукцію селян. Це якраз от більше їхня проблематика. Ну, я сказав би, пов'язана з їхньою діяльністю професійною. так? Да, це... Стан медичного обслуговування і відсутність можливостей для збуту сільськогосподарської продукції. А, от тут якраз ми зв'язуємо, що відсутність можливості це погана інфраструктура, комунікація між тим, хто вирощує продукцію. и площадками для сбыта этой продукции. Фактически это город, либо э -э, средние мелкие перекупщики. Поскольку плох плохое состояние дорог заставляет простого селена либо отказаться от сбыта продукции, ну, потому что он фактически не ездит туда транспорт, либо же передавать свою продукцию крупным перекупщикам, которые искусственно занижают цены и тем самым влияют на достаток семьи э простого селенина. Вот. Но... Все эти проблемы мы посмотрели по предыдущим опросам, которые были другие агентства, агентсы социологические предыдущие года. То они традиционные, но я бы акцентировал, что вот особенно в два раза превалирует это безработица и то, что житель села фактически не знает, чем он будет зарабатывать. То есть, боясь, упали доходы, возросли тарифы, он понимает, что экономическое состояние значительно упало, экономические возможности упали, и он ищет источники дохода и не знает, где их может получить. Поскольку, фактически, возможности его законсервировали или имеют определенную рамку. Вот дивовижно, От я так побежно прошелся по результатам. Звичайно, я не выучал эти цифры и эти пункты. Але коли ми говоримо е про проблеми, а потім намагаємося з'ясувати, кого бачать винним е в тих в тих бідах е села, е дивовижні результати. Виходять так само, потім дійдемо до ситуації з землею, і знову ж таки, які які так би мовити, орієнтири обирають для себе люди, і це то так, також суперечливі, якісь от можна висновки зробити. Да, якщо цифри віспірнасі перначальна не виглядять як-то дуже странно і викликають удивлення, то всьому можна знайти логіку. И есть цифры традиционные, которые с года в год имеют такие высокие рейтинги, и там проблемы, либо кого винят, а есть, которые нас действительно тоже удивили. Если говорить, кто вот, кого простой Селены видит то, что мешает развитию села, то а, на первом месте агротрейдеры и посредники. Тобто, ті, хто фактично влияют на економічне і багатосостояння простого занижения цен. зниження цін. У простого осільнити немає нет можливості выбрать, кому ему продати. Але цікаво, і... от, повернімося до попереднього пункта, е, запитання. Хто, е, тобто, які основні проблеми села? От, і подивитися, перше відсутність робочих місць, погані дороги і так далі. Хто винен, агротрейдери і посередники? Друга позиція Верховна Рада. Чи, mm. чи можна от, от я ж кажу, от, трошки абсурдно, як на мене. E, ну, тут є своя логіка. поскольку от і Рады и говоря, правила ігри в державі, в тому числі економічні, і влияние на агротрейдерів і посередників. Ну и еще один момент. Вне зависимости от того, где проживает гражданин Украины, либо в селе, либо в городе, у такой институции, представительства как Верховная Рада, всегда был ниже рейтинг, чем у других властных институций. Поэтому это традиционно. Но в то же самое время мы прекрасно понимаем, что в Верховной Раде имеют свое прямое либо косвенное представительство те же агротрейдеры и посредники, а также представители крупных аграрных холдингов. И вот тут мы как раз можем нащупать такую взаимосвязь, То, что агротрейдеры путем не переработки сельхозпродукции на местах не предоставляют выбор рабочих мест, а путем просто скупки сырья и перепродажи. Верховная Рада ничего для этого не делает, а только говорят. Они видят, Вселенная смотрит телевизор и видят, что там происходит. А агротрейдеры не предоставляют ему... можливість заробляти більше, даже вивліченням своєї працівної нагрузки. А на третій позиції уряд Арсенія Яценюка заважає реалізувати вот того, чого не зробила тут є, Верховна Рада, чи як? Тут, скоріше всього, йде річ про моделі реформування українського села. Оскільки ми говоримо всіх про реформи, И селяны тоже смотрят телевизор, видят, что реформы есть, реформы нету. Они видят, о каких реформах говорят, о децентрализации, о, о, о увеличении полномочий громадам. Но нету у, пока правительство не предоставило модель, как оно видит будущее украинское село. Модель реформирования села, модель от, реформирования отношения власти к селеныну. Если вести как он видит, как оно было и как оно сейчас есть, то путем недоверия есть когда трейдеры крупные и крупные холдинги, которые представлены в Верховной Раде или косвенно имеют лоббистов в правительстве, то ситуация в селе ничего не меняется. Также, если мы забежим чуть вперед и посмотрим, как, что, какие пути видит селенын, подавляющее большинство, больше 70% говорит о том, что только о дотациях государства. То есть мы видим определенные традиционно-патриотические настроения у селянына. Он не доверяет власти, государству. Ну, единственный выход видит, это когда государство предоставляет дотации и льготные кредиты сельскому хозяйству. Тот, кто ведет работу на земле, тот, кто выращивает, для того, чтобы он ну, увеличил свое благосостояние. Ви своє дослідження означали, що революція гідності не торкнулася українського села. Чому ви такі категоричні? Ну, мені е, не стільки е, косвенно коснулося, оскільки в нашому випросі ми бачимо, що е, свобода і демократія менше всього безпокоюють зараз. Тобто достатньо рівень свободи і демократії дала революція гідності. В той же самий час е, на місцях відношення чиновників простому людині, никак не изменилось. И также простой селянин не видит, что на фоне всех реформ, которые происходят, условно говоря, в телевизоре, у него в жизни ничего не меняется. А только ухудшается его благосостояние, увеличивается нагрузка экономическая, в том числе тарифами, безвыходной ситуацией и состоянием самого государства, которое сейчас находится. То есть это, я имею в виду, война и под экономики. То есть, фактически мы видим, что а, они патриотически были и много было ожиданий патриотически настроены, и было большое ожидание от революции, в, том числе, и в то же самое время они получили очередное беспокойство это война и абсолютно бесперспективность своего участия в, как а, гражданина. То есть государство не обращает никакого внимания, правительство и Верховная Рада публично не ведут дискуссию селеныном о том, как он хочет, что он хочет получить и как он это видит. И также не представляет своей модели. А если мы возьмем даже, беря во внимание недоверие, но в то же самое время высокий уровень патриотического настроения о том, что все равно Селенын ждет помощи от государства и только на него надеется, нет обратного, условно говоря, фидбэка. То есть на вас надеется, дайте какой-то сигнал. Как я буду далі жити. Як я буду далі какое, Какая медицина у мене буде? І як я буду забувати свою продукцію. Ви мені дали свободу, але не дали свободы экономической. Одна з найдражливіших тем це питання Землі. Е, і цікаво за вашими результатами. Е, як ставляться селяни до цієї теми? Ну, на, наряду з ростом. Проблематики безработицы и дороги выросла по сравнению с предыдущими годами отношение селян к... вернее, это не только к селян, тут по этому вопросу опрашивались не только село, но и городские жители. И большая доля людей, которые сказали за продажу земли, там все-таки перевалировало городское население. В своем селяныны против продажи земли. Это практически 66% из опрошенных всех. Мы связываем это настроение с тем, что Поскольку простой селянин не видит у власти отношения к себе, видение дальнейшего развития и что будет делать в детстве ситуации, он боится, что в этих непрозрачных схемах или правилах, которые будут сформированы тем органом, институциям власти, который является Верховной Радой Кабинет Министров, при участие лоббистов в этих же структурах, это грэд-трейдеры, в которых больше всего недоверия, будут выписаны непрозрачные правила э, продажи земли, при которых с простой селенын будет просто вынужден за бесценок продать эту землю либо вообще путем захвата. То есть здесь определенно не то, что недоверие, что э, они не хотят продавать землю, они не относятся, э, боятся, что это будет сделано вероломно и они останутся ни с чем. На самом деле у, есть проблема не только там продажи земли, а есть еще стоит проблема, это, допустим, как оформление наследства на те же паи, в чем Селенин заинтересован. Есть большая э, доля есть э, людей, которые получили при, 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 первичное распределение этих паев, они уже не дожили до сегодняшнего момента. И, и возникает вопрос у их родственников. То есть, подождите, ну, мы, ну, мы тоже рассчитываем на это. А даже они не могут на это рассчитывать, поскольку нет права наследия на эти же самые паи. То есть механизма нет. Нет механизма. То есть, в принципе, если бы, что показывают, если бы власть начала вести диалог через тех, кому доверяют, она а социологический опрос показывает, что на доверяет мелкому и среднему фермеру, который является, в принципе, представителем этой громады в местных советах, если власть начала вести диалог о том, как они видят Украинское село через год, через два, через три, как они имеют механизм запуска продажи земли или возникновения запуска рынка земли. Я бы говорил, скорее всего, о рынке, поскольку и наследие, и те, кто имеют уже крупные, крупные, крупные агрофирмы, мелкие средние фирмы имеют ПАИ, но они хотят возможность не только работать на земле, но еще и оборачивать этот ресурс. Пітім закладування, привічення інвестицій. Якби вот. цей діалог зстоявся, то, скоріш, і доверить зросло б, і отношение к продажу землі, к ринку, запуску землі було б бы другое. Це свідчить про те, що, про те, що ще в 90-х роках стартувала ця реформа, і цей вакуум, який відтоді мав місце, він і досі існує. І тому люди, так би мовити, Досі не визначилися або да. вагаються, або чогось бояться і так далі. А вони Ось. не довіряють Але просто... знову ж таки, навіть серед тих, хто схильний продати землю, вони мають різну позицію стосовно продажу сільськогосподарської землі. Тобто, я бачу, що хтось говорить, що ні. Не продавати в жодному випадку, цих більше. Але, тих, так, але ті, хто готові і схвалюють таке рішення, вони схиляються до того, щоб продавати, але тільки громадянам України. Так? Це вже друга позиція, наскільки я розумію. Да. Це майже 12%. Да. Не знають 8% і треба продавати, але потім, коли буде гарантія, що не скуплять за безсінь, і пішли інші відповіді. Ну вот, к, ко второму варианту ответа, который набрал почти 12%, я бы склонен комментировать и так, что, скорее всего, это какой-то э, идеологический штамп политических партий, которые много говорили, которые выступали против продажи земли, и говорили, что, в деле, там придут американцы, либо европейцы, и скупят всю землю за бесцены. Або китайцы. Або китайцы, неважно кто. На самом деле, тут еще проблема в том, что, говоря о прозрачных схемах, о прозрачных правилах, вернее, запуска земельного рынка, надо понимать, что тем, кому больше доверяют на селе, это лидеры мнений, это мелкий и средний фермер, у них нет возможности и ресурсов купить эту землю. Есть еще такая опция, как 10 миллионов гектаров сельскохозяйственных земель, которые принадлежат государству. Которые, в принципе, сейчас ну, не должны обрабатываться, но ну, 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 каждый селенин видит, что определенная часть этих гектаров на каких-то условиях отдана неформально в аренду, и она обрабатывается крупными агрохолдингами. И вот двоякость подхода местных чиновников, которые, условно говоря, пускают одних на эту землю, двоякость подхода государства, которое говорит, это наша земля, но в то же время представляет эту опцию местным властям и невозможность работать и получать достойную оплату селены со своего пая, возникает вот такая вот ситуация, когда мы видим, что, возвращаясь к тому, что есть недоверие к власти, в тоже же время только на власть, как арбитра и как в... инициатора модели дальнейшего развития украинского села, обращается к селе, виде селены. Украина задекларировала рух до Европейского спецтовариства в этом контексте, снова же таки, интересно поговорить про модель сельского хозяйства, до которой да. схиляются селяни. Uh, Насколько нашему... вы... они готовы опиниться uh, в Европе? Цифры говорят, что большинство, 43%, видят модель развития, как в Европейском Союзе. Второе место это заняло у нас как в Советском Союзе, третье, как в Беларуси. Но э, мы склонны считать, что это, скорее всего, ответ не, э, пошел не от знания, как действительно в тех или в тех государствах, ну, кроме Советского Союза, потому что еще э, есть память, как там было, а сколько того, что тренд. Вот если Украина идет в Европейский Союз, э, в Европе сельское хозяйство развивается, значит, мы должны действовать как в... Евро... У нас должно развиваться как в странах Евросоюза. Это говорит о том, что, опять же, нет обратного связи или, как бы это ни звучало так, просто просвещение власти, какие модели есть, какие модели вы хотите выбрать. В том числе, не обязательно, модели развития сельского хозяйства могут как быть приняты на центральном уровне, такие громады могут принять какую-то модель. Кооперация, объединение, объединение громад. Нет этого контакта. Даже не столько просвещения, сколько информационного бюллетня. Достаточно, чтобы какая-то программка, какая-то брошюрка лежала, была роздана депутатам райсовета, которые пошли бы и рассказали это людям. И люди тогда бы выбирали бы. Наши цифры говорят о том, что ну, есть, обращаются внимание на тренды, которые есть, транслируются телеканалы, Вернее, политики, о которых говорят с телеканалов. И, и, и житель сам в села принимает что ему ближе. А, дивится, а глубины да? нету. Глубины нету. То есть какие дотации, допустим, сельского хозяйства в Польше, либо в Греции. Селяны против продажу земли, але хотят жить, как в Европе. Скорее всего, они хотят отношения себе, как, как в Европе, как правительство европейских стран, относится к человека, который работает на земле. А че готовы они до в языке с которыми они могут ися опанывшись в Европе? Вот тут пока не готовы. И опять же, все надежда возрастает на государство. Мы опрашивали, вопрос задавали, сколько готовы ли платить налоги, если вы ведете личное домохозяйство, Большинство, 49% практически, сказали, что они не ведут личного домохозяйства. То есть это сравнивается, скорее всего, есть понимание о том, что разделяется, смотрим мой огород или мой, мое приусадебное хозяйство, которое я веду, из которого продаю потом на базаре то, что вырастил, и мой пай, который я дал в аренду. Есть неготовность брать выходить на свои земельные участки, на свои ПАИ и выращивать там продукцию, потом продавать. Опять же, возвращаясь к тому, что нет доверия, как оно будет распределено и за какую цену он будет продано. Поскольку лучше отдать это среднему и мелкому фермеру, который хоть что-то заработает, нежели я потом без отсутствия дорог куда-то это буду девать. Также, фактически, из оставшегося половины, если брать 48, сказали, которые ведут, Половина не готова платить налоги, потому что считает, что и так свои доходы слишком мизерны. Из этого следует тенденция, что Селенын не готов брать на себя ответственность не только в выращивании, но и в уплате налогов, которые потом будут оставляться в его громаде. Я дякую Александр. Опять же, это да. ориентируется на то, что государство должно придумать и модель, и обратиться, и дать дотации. Отже, нам є про що поговорити, тому що це складна тема, і те, що ви почали досліджувати село, те, що ви намагаєтеся ці пазли скласти докупи і отримати якусь картину, це, це, це добре. Я, ми, я дякую вам за, за те, що ви прийшли до нас е, у студію. І наостанок я хотів би навести е, цитату, тобто слова вашого колеги, політолога Фесенка, який сказав, що. Ми бачимо всі патерналістську свідомість, дуалізм, абівалентність свідомості. Це характерна риса для українців. Тобто, оця якась роздвоєність, оця невизначеність, і з цим треба щось робити. І ми говоримо про те, що вакуум хтось таки буде заповнювати. І надіжду усілянину, тільки на власть. Дякую щиро. Вам Дякую, дякую за те, що встигає. Побачимось.